Я уже начинаю слышать, и это будет, конечно, главная тема, что в парламент пройдут там 70-50 человек, которые голосовали за диктаторские законы 16 января. Это произойдет, наверное. Ну да, и часть по мажоритарке. Просто я хочу отметить одну важную деталь. Заметьте, партии войны, условно, вот кто как раз занимался вот такой критиканской позицией, они не выиграли, они скорее проиграли на этих выборах. А те, кто хоть что-то делал... Вот они все-таки получили поддержку, хотя и с определенными вариациями. А вот э, проблема э, э, депутатов, которые голосовали за законы 16 января, я думаю, что это проблема и этическая, и эмоционально-психологическая. К сожалению, на первых порах это будет барьер. Э, и отчуждение, и взаимная критика. Не, я просто хочу, я, я себе пытаюсь представить первый день работы парламента. Я не знаю, сколько там будет мусорных ящиков. А может не будет? Все и дело. Вы понимаете, если будут мусорные ящики, то вот эта волна отчуждения, разделения, противопоставления Востока и Запада, она будет продолжаться. Я критично очень отношусь к этому. Потому что и тогда вот одна из причин, на мой взгляд, успеха, пусть относительного, но успеха оппозиционного блока. Это закон иллюстрации и вот это так называемая мусорная иллюстрация. И нападение на Шуфрича, все это в итоге сработало на оппозиционный блок. Потому что избиратели видят, ну я условно говорю, наших бьют, на наших наезжают. И это, может быть, тоже их мобилизовало в поддержку той партии, которую они все-таки считают своей. И если сейчас опять будет продолжена вот эта линия эмоционального противостояния в парламенте, я боюсь, будет больше беды, чем пользы. На самом деле есть еще один аргумент. После того, что, как вот есть, условно говоря, риторика предвыборная, она сменится с жесткой реальностью, потому что фактор экономический ⁇ это продолжение того, о чем ты говорил, Володя. Речь идет о том, что риски экономические выйдут наружу. То есть нужно будет давать ответы простые и быстрые. Я не зря сказал, что зрелище было в виде выборов. Теперь давайте хлеб и очень быстро. Это я условно так разделяю эту историю. Но здесь будут вопросы, как социальные, ну, социальные выплаты, там материальное благополучие и так далее. А дело в том, что то, о чем мы сейчас говорили, что каждый день э, вот э, страна истощается. То есть вот этот конфликт внутренний, он не добавляет денег. Друзья, а с другой стороны, а с другой стороны mm -hmm. три. Первые политические силы, это примерно 60%. Да. Да, они все говорили о реформах. Извините, и что они без будут... мажоритарки, Савик? Без мажоритарки. Ну, без мажоритарки. Да. Да. Без мажоритарки. Да. Сейчас говорю угу. без мажоритарки. Ну, ладно, люди голосовали. Да, они все говорили, что будут реформы, они будут быстрыми и болезненными. Никто не скрывал, да, что это будет больно. Да, и за них проголосовали. Значит, в принципе, хлеб хлебом, но мне кажется, что надо показать быстро, что меняется в обществе что-то. Вот, вот эти изменения надо показать быстро.